Скажімо так, жінка, яка своїм тілом закрила правоохоронця, якого розривала толпа. Нам вдалося його підняти на сцену, і вона, перекриваючи своїм тілом, не дала можливість, щоб цього правоохоронця назад роз'єрину роз, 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 толпа, забрала до себе. От хай вона сама розкаже, ми бачимо цю ситуацію. Я всіх привітю. Я Надія Кураншина, розмовляю громадську організацію Союз матерік захисту. В эту организацию в основном входят женщины-семьи, сыны которых защищают Украину, сыны которых уже на сегодняшний день загибли, находятся в полоне, в полоне пропали без вести. И поэтому мы такие закаленные. Мы матери. Когда надо защитить сына, я вам скажу одну вещь, которую почему-то поняла когда схватили этого мальчишку маленького, быстро раздели его, сняли бронежилет, забрали шлем и начали избивать, мы вырвали с рук, это был маленького роста рыженький парень, ему не более ну, 18 лет, призывник, срочник, я успела с ним поговорить, который, когда увидел, что толпа эта разъяренная я так думаю, это тетушки, вы знаете, мы стояли на сцене, и мы видели, кто что делал. Это были э, люди, э, специально пришедшие делать беспорядок, они были экипированы дубинками, э, какие-то у них были э, яйца, заряженные смесью, которые кидали в нас, мы были все э, в мазуте, что они собирались делать, мы теперь догадываемся. Я женщина после этого сказала, девочки, вы знаете, это пример, то, что мы сделали, это пример того, что чужих детей не бывает, я вам еще раз заявляю, и всему суспильству говорю, нет чужих детей. У матери дети одинаковые, несмотря на какой стороне баррикады они стоят. Одинаково болит сердце, и в этот момент, когда надо защитить ребенка, работает не мозг, не сердце, а работает именно матка, которая рожает этого ребенка. Вот это и случилось. Почему я, например, привожу? Это для нашего гаранта Конституции. Я первый раз это озвучиваю за год. И думаю, президент это должен услышать. Это пример, когда он так бегом спешил получить удостоверение президента и не оказал помощь нашему сыну, который терял сознание и падал сзади него. Он даже не оглянулся, зашел. Я тогда еще сказала, это не наш президент. Он не может спасать наших детей, потому что он не оказал помощь. И вот это, что мы сделали, и я желаю всем, всем гражданам Украины, что вы должны в, в руку помощи подавать, даже если мальчики одеты в другую форму. Что я должна сказать еще президенту, гранту Конституции? Вы точно знали, что э, на площади э, возле Верховной Рады будут собираться и мы, в том числе матери, которые тоже против изменения Конституции. Вы точно знали, вы не да... вы гарант конституции, вы гарантируете конституционные права на жизнь. К сожалению, нарушаются, умирают наши дети на фронте, теперь они умирают в тылу. Вы, собаками выставили национальную гвардию, призывников, ребят, которым по 18 лет, вы поставили живой щит, защищая себя. Я спрашиваю, вам не стыдно, мужчины, мужчины? которые гарантируют право на жизнь. Я, я считаю, что Гарант Конституции должен встать и смело сказать, я беру ответственность на себя за смерть этих ребят, и уволить Авакова, немедленно отставить его, немедленно, потому что именно он не организовал защиту населения. Именно он. Вот этот пример, что было на площади. Очень жаль, что погибли ребята. Очень жаль. Конечно же, не должны молодые ребята гибнуть. Но они идут по трупам и по крови. Это пример того, что было на Майдане. Вспомните, пролилась кровь. Нужно. Кому нужна эта кровь? Наверное, тем, которые так рвутся к власти. Наверное, тем, которые что-то планируют на наших с вами детях. Поэтому я призываю всех женщин, Вставайте и защищайте своих детей. Чтобы вам это не стоило, чтобы нам это не стоило. Слава Украине.